Всем ко, ребята, и сегодня буду делать сопротик вот этому вот молодому человеку. Ну что, погнали. Вот мы и заспавнились, спаун хороший, чтобы пойти на арсенал и убить там типочков. Тут я вижу типочка, начинаю по нему стрелять, но так как у меня не было 6х, я его почему-то не забираю. Тут я, как настоящая четверка, забираю двойку типов. Тут, как обычно, зарешал бы 6х, но я как лох просто взял и слился. И тут, когда мы уже всех забрали, я решил открыть черную дверь. Насыпало очень хорошо. А самые низкие цены в нашем метрошопе.